Так, продолжаем установку двигателя. Поставили блок, генератор, помпу прикрутили, стартер, подушки нивовские, они пожестче классических. Сейчас собираем головку, будем притирать клапана. Замена направляющих. Направляющие будут с 8, они покороче, меньше сопротивления для потока воздуха на впуске и выпуске. Устанавливаем их, нагреваем место посадки направляющей, смазываем маслом и запрессовываем туда. Сейчас покажем, как это. Так, нагреваем место посадки втулки. Втулочки запрессовываю вот такой вот головочкой маленькой на 11. Она как раз аккуратно сюда надевается плотно. Смазываем маслом. Ее слышно, когда она упирается, дальше не идет садиться. Тут было какие-то насечки были на головке, их срезали, убирали. Головка у меня, как говорил, каналы пуск-выпуск проточенные, готовые я покупал. Клапана Т-образные. Так, выпускные простые стоят, я не знаю, почему так собрано. Впуск Т-образные, облегченные какие-то. Головку, повторюсь, покупал готовую сильно, даже и не знал, что клапана здесь стоят Т-образные. Таким макаром устанавливаем все втулки, забиваем, далее будем притирать клапана. Итак, установили все направляющие втулочки. Столкнулись с таким моментом, что клапан не заходит во втулку. То есть делают развертками специальными, их разворачивают. Изготовил такую самодельную. Взял старый клапан, срезал с него часть. Здесь на наждаке обточил, чтобы не цепляла втулку эта часть клапана. Оставил только головку в своем размере и болгаркой сделал нарезе под наклоном. Сейчас будем разворачивать этот клапан. Неудобно. Проходим один раз. Теперь клапан свободно заходит в место. Лифта нет. Так, теперь будем маленько восстанавливать трубу. Получается, вот эта приемная часть от коллектора снизу по нашим дорогам.
Всю ее загнуло. Сейчас вот здесь вырежу замятую часть, так как тут больше половины трубы перекрыта. И с копейки, которую на разбор брал, вырежу с конечной части глушителя часть, разрежу так полосой, обогну сюда и обварю по кругу. Так, сначала вырезаем эту замятую часть. Вырезал замятый кусок, этот, чтобы вовнутрь был. Сделал такую заплаточку. Временно потом просто куплю эту часть трубы новую. Тут все равно эти все мятины, не стал с ними заморачиваться. Также было оторвано крепление к коробке, тоже подварил. Так, притерли клапана. Способ как делали. Пружинка стоит. Клапан. Гайковерт. Здесь зажат сосок от бескамерки. То есть придавливаем. Вправо, влево, в разные стороны вращаем. Даем на него притирочная паста. Так, притираем. Так вот, кстати, как сидят втулки эти направляющие восьмерочные в каналах. То есть, можно сказать, заподлицо они там находятся. С этой стороны видно будет или нет. Теперь засухариваем клапана, ставим маслосъемные колпачки. Так, значит, какая проблема появилась? При установке маслосъемных колпачков они не садились на посадочное место направляющей втулки. Испортил один колпачок, но видно было, что он туго залазил. Решил, что колпачки бракованные. Поехал, купил еще комплект колпачков. Они также не лезли. Подумал, что жигулевские и восьмерочные втулки разных размеров. В магазине промерил штангелем восьмерочные и классические втулки. Посадочное место одинаковое. Приехав домой, начал забивать новые маслосъемные колпачки, напрессовывать. Они также не лезли, также испортил колпачок. Уже другой фирмы, итальянские какие-то. В общем, дома промерив посадочное место колпачка, увидел, что на 0,4 мм вот эти направляющие толще. Фирма Виммер. Вот это Волга Автопром. Вот эти попадают, ну, как заводские втулки. Померил со своими заводскими, которые стояли, как магазинные, все, что жигулевские, что восьмерочные, все в таком размере идут. Там где-то 10,7 мм. Вот эти же вимеровские втулки. Они 11,1 посадочное место под маслосъемный колпачок. Не знаю, сообщил в магазин, вернут что-нибудь, деньги за товар или нет. Посмотрим, как что будет. Вот, кстати, хотел показать такую выколотку, сделал из болта под втулочки. То есть втулочка надевается к направляющей. И все, и выбиваем. Сейчас обратно все выбиваем, забиваем другие втулки. Так, все, надел колпачки маслосъемные. Как раз у меня осталось 6 штук итальянских. Их поставил на выпускные клапана. Может быть, качество получше. Такая фирма.
Кэрвилл какой-то. Английский у меня не очень, так что не знаю, правильно ли я прочитал. А здесь на впуске колпачки резерв фирмы. Теперь устанавливаем клапана. Так, теперь будем засухаривать клапана. Сначала установим все шайбочки, тарелочки, пружинки. Так, установили все пружинки, тарелочки. Теперь будем засухаривать. Инструмент для засухаривания. Зажигаем. Нажимаем. Устанавливаем сухарики. Вот. Один готов. Таким образом засухариваем все клапана. Так, засухарили все клапана. Теперь ставим рокера. Установили рокера. Теперь несем головку, устанавливаем на блок. Установили прокладку. Теперь кладем сверху головку. Прокладка с маркировки 21213 под НИОСские поршни. 82 размер. Все, установили головку. Болты. Болтики все. Сейчас покажу. Резьбу прочистил. То есть посюда был нагар на резьбе. Ну, в любом случае их как бы надо чистить. И плюс к тому же блок и головка сфрезерованы. Ниже сядет, дальше закрутится болт. Все почищено. Теперь будем протягивать динаметрическим ключом. Тянули головку. Сначала все болты протягиваются с моментом 40. Далее на второй круг протягиваем 120. Последним затягиваем этот болт. Тоже с моментом 40. Установили выпускной коллектор, обмотал его термолентой. Так, прокладки пришлось доработать, так как каналы расшарошены. Таким вот сверлом увеличили, получается, диаметр прокладок до 33. И чтобы выставить их ровно, так как они на шпильках все равно ездят, сначала ставим коллектор выпускной, легонько наживляем гайки, выставляем ровно по центру прокладку
и уже потом протягиваем. Далее ставим впускной коллектор и распределительный вал. Так, поставили распределительный вал, протянули, протягивается вот так вот от центра к краям гайки с моментом 23. Поставили впускной коллектор, тоже все протянули, карбюратор Solix 2104110. В нем я делал сам под вакуум корректор трубочку. С завода он идет без вакуум корректора. Отрегулировали клапана. Посмотрели эндоскопом цилиндр. В общем, поршня не достают до клапанов. Изначально поставили, шестерня не была выставлена, ну была выставлена, как у меня на старом моторе было. Из-за этого клапана упирались в поршня. Выставили перекрытие, все как положено, распредвал. Сейчас все четко, мотор крутится, клапана не достают, зазор там есть между клапаном и поршнем нормальный. Теперь ставим клапанную крышку, собираем остальное навесное, трамблер, бензонасос, радиатор ставим. Будем запускать мотор. Еще момент. Так вот тут пришлось налепить натяжитель цепи. Если смотрели прошлые видео, цепь стоит копеечная, здесь короткая, она на одно звено меньше. То есть из-за того, что блок сфрезерованный, головка блока цилиндров на полсантиметра ниже. И соответственно думал, цепь нужна короткая. Но с этой цепью натяжитель вообще не ставится. То есть, не знаю, отсюда видно будет, видно маленько. Вот там вот башмак, получается, он вплотную к блоку поджатый. Поэтому пришлось сделать такую проставку, чтобы прикрутить натяжитель. Из трубки вырезал. Потом, не знаю, наверное, буду цепь новую покупать, ставить длинную. Так, все установили, прикрутили навесное. Значит, как и говорил, перед запуском сразу пройдемся, чтобы вся система наполнилась маслом. Обрезал старый грибок ненужный. Здесь шлицевая часть, чтобы она не цепляла за промвал. С плохого маслонасоса взял также вал, вставил в него, прихватил сваркой. Ну и здесь длиннее сделал болт, чтобы хватало длины. Зажимаем шуруповерт. Не знаю, как это будет все работать. Залили масло. Устанавливаем маслонасос. О, чувствуется, пошла напруга. Видно, в головке наполняется маслом. Поближе сюда больше. Так вот. Смотрим. Здесь видно, рокера смазываются. Все, прошли, система смазалась маслом. Теперь устанавливаем клапанную крышку и трамблер. Так, настал момент истины. Собрали все. Трамблер на глаз выставил примерно зажигание. Карбюратор под старый мотор был отрегулирован. Сейчас не знаю, как с этим будет работать. В общем, интерес в чем? Поспорили на 1000. Я говорю, что она зайдется с первого раза. Друг сказал, что с первого раза не зайдет. Раз считается до момента, пока отпущу стартер. Сейчас будем запускать.
Так, были хлопки, снял уже крышку трамблера. Я целиком трамблер не поворачиваю, не вытаскиваю на 180. Ну, то есть, если хлопки, значит неправильно попали трамблером. Надо повернуть на 180. Просто откручиваю сам бегунок. Эти вот столбички переставляем в другую сторону. Их там, конечно, обламывать, но проще, чем делать. Откручивать, трамблер ставить. Так, 1000 я уже проиграл. Теперь завелась бы она вообще. Почему я сразу не угадал, как он должен стоять? Так, машина погудела маленько, минут 10 поработала, бензин кончился в баке. Значит, работала на холостых, оборотов даешь 1500-2. Появлялся какой-то стук, прям сильный шелест, непонятный. Сначала думал, что где-то клапан за поршень цепляет. Хотя вроде все промерили, посмотрели эндоскопом. Начались какие-то испуги, непонятки, столько времени, сил вложено, и опять разбирать, делать. Потом решил залезть, попробовать выжать сцепление в машину. Выжил сцепление, звук пропал. В общем, что-то с коробкой или со самим сцеплением. Уже буду разбираться. Куплю бензин, привезу, залью. Подписывайтесь на канал. Дальше будет тоже съемка, что в итоге шелестело, что был за звук. Потом бензин залью, сделаю уже другое видео. Оно будет отнесено к тому, что был за звук. Там будет записано. Засниму, как это все звучит, стучит. Потом разберу, посмотрю, что это было. Также дальше будет съемка зимой. Дрифт по катушке. Ну, в принципе, первый выезд я после капиталки. Немного обкатаю, потом померим динамику разгона. Масло пока залил Газпром. Ну, проеду на нем километров 100-150. И уже залью хорошее масло. Это так, чтобы смыло остатки все.